Да, мужики, если жизнь вам поставила раков, то не надо отчаиваться. Надо их варить. Погнали. Последний раз окунусь в эту воду. Да, пацаны, сегодня не ваш день. Ну, извините. Как мне наскучит, сразу же брошу. Тонул 8 раз, выползая живым. Очарует вас вода. Небольшой предприник. Гадал, но условие одно: завернув, нащупать дно, и начнет сбываться все, о чем ты так мечтал.